Всем привет! Купил себе новый телефон Samsung A71 2020 года выпуска. И сегодня поснимаем на него. Будем сегодня мы укладывать первую плитку для нашего эко-камина Бавария, или как он, печь-камин Бавария называется. Вот он сам, красавец наш. Отапливает он до 60 квадратов площадь. Где-то написано и 80 квадратов. Будем укладывать сейчас вот эту вот плитку в этот угол. Уже предварительно загрунтовали грунтовкой Ceresit C17. Можно и другой, как бы тут особо разницы нету. Взял простой плиточный клей производства СОМ, строительно-отделочные материалы. Будем им пользоваться. Все плиточные клеи предназначены для работы до плюс 5 градусов, точнее не ниже плюс 5 градусов. А у нас как раз в доме плюс 6, на улице плюс 8. Ну и завтра обещают плюс 10, так что нормально. Сейчас сделаем, хотя бы одну плитку уложим. Клей замешали, по инструкции подождать 5 минут и еще раз перемешать. Опыт в укладке плитки у меня уже есть. Сам в квартире выложил туалет, ванную. Получилось очень даже хорошо. Сравнивал с шабашниками, которых нанимали мои родственники. У меня получилось лучше. Ну, соответственно, дольше. Все насмотрелся на ютубе. Делал, как делали на ютубе профессионалы. Так что все возможно сделать своими руками. В нашем случае, вот именно в нашем, это очень важно. Не оставить пузырьки воздуха, пустоты не оставить под плиткой, иначе наш камин своим весом, весом дымохода, все это дело просто продавит и плитка треснет. Так что будем аккуратно. Ну что, начнем. Для начала немного смочим нашу плитку тепленькой водичкой, чтобы она в себя впитала влагу и потом не забирала влагу из нашего раствора. Надеюсь, нам хватит этого раствора. Стараемся поровнее. Берем вот такой шпатель с зубьями. Ну, профессионалы берут побольше зубья, поменьше зубья. Я не знаю, но принцип такой. Так. Так. Да простят меня профессионалы. Размазываем по плитке. Ту же самую процедуру повторяем с плиткой. Итак, примерно вот такой результат у нас получился. Ну ладно, будь что будет. Оп. Подобьем, чтобы пустоты не было. Так. Буквально чуть-чуть. Шикарно, шикарно получается. А излишки мы намажем на фасад нашего дома. Промажем швы. Вилки воткнул, чтобы был немного зазор от стены. Не надо сильно плотно делать. Приехали с Иринкой плитку выбирать, которая будет за камином на стене. Остановились вот на таком варианте. И что насчитали-то? Сколько плиток? Я насчитала 27 плиток. 27 плиток. 889 у нас выйдет по 107 рублей. Ага. В общем, мы купили плитку в другом месте по акции, подешевле. Это почти такая же, да, по-моему, один в один. Она очень похожа, да. Получается 71 рубль, да, она, по-моему? она по цене сколько она вышла? Да. Я, кстати, не поняла. Да, 71 рубль, а в том магазине та 107, да, было. В общем, выгода у нас вышла почти 1000 рублей. 1000 рублей на дороге не валяется в наше время. Так как плитка у нас будет в шахматном порядке, нам нужно ее для старта распилить
одну плитку напополам. Плиткореза у нас нету, будем пилить таким вот кругом, как он по бетону, по плитке. Попробуем, что получится. Немного накрошил, конечно, но это пойдет вниз и будет замазано. Видно этого не будет. Немного не угадали с Иринкой цветом плитки, которая будет вертикальная. Ну да ладно. Проверяем уровнем или отвесом ровность наших стен. Ровно. Буквально разница в сантиметр, стена завалена туда. Вот так вот. Ответственный момент. Смочили плитку. Наносим раствор. Шпатель у нас 25 сантиметров, плитка у нас 20 сантиметров. Так, лучше, наверное, накидать. А потом размазать. Хотя давайте еще раз попробуем. Вот. Вроде неплохо. Ой, красота, красота. Ведро. Не очень удобно. Вот и все. Опа, и лепим. Так как у нас планируется кладка плитки без шва, нужно убрать вот эти вот ненужные от раствора. Так, немного завалилось туда, значит нужно нам подбить снизу. И здесь у нас все отлично. Убираем с края, чтобы у нас был ровный шов. Трудом выложил эти плитки, подгонял, убирал раствор, чтобы не было между швами. Сейчас будем фиксировать крайней плиткой всю нашу красоту. Вот так вот оставляем здесь, так как раствор все равно туда даванет, чтобы в шов не попал. Оставим вот так вот сантиметра 2. Красота получается, все ровненько. Вот снизу только подбить надо. В общем, кулак уже начинает болеть. Взял досочку. И вот ей немного помогаю себе. День следующий. За окном у нас уже вовсю осень. Вот такой результат получился за вчерашний вечер. Буквально часа 2, наверное, я на это потратил. И сегодня продолжаем в доме плюс 10, плюс 11 градусов. Еще выложим, ну, ряда 2, наверное. Вот такой результат можем наблюдать. Весь процесс укладки плитки я не вижу смысла вам показывать, так как я не профессиональный плиточник, мне вас нечему учить. Пойдемте лучше покажу следующий фронт работ. Давай шевелись. А следующий фронт работ у нас состоит. Нужно будет... Так. В общем, тут мы JCB-шкой раскопали для фундамента бани. Теперь нам нужно это все зачистить, почистить. Послезавтра должен приехать кран и выложить ригеля. Позвонила Ира, говорит, тоже хочу на стройку.
идет, бежит. Сегодня просто потрясающая погода, очень тепло. Сегодня 1 октября, но на улице плюс 17 градусов. Валера был на стройке, а я поехала по работе, закончила все свои дела и позвонила и начала ему ныть в трубку, чтобы он забрал меня к себе на стройку, потому что я не хочу сидеть дома, потому что такая погода, это вообще просто пушка-бомба. Короче, вот такие дела. И он за мной приехал. Сейчас мы с Ириной ищем гипотенузу, да? Мы уже нашли, я просто думаю, правильно ли мы все делаем, может какой-то другой способ есть в интернете, сейчас почитаем. Сейчас Ира найдет самый оптимальный способ. Так, раствор у нас подсох. Плитка зафиксировалась. Сейчас выложу вот так вот. Оп, оп. Приедет Полинка с Иринкой из сада и поедем домой. Ну вот, на сегодня закончил. Так, Ира, походу, с Полиной приехали. Эй! Эй, привет, дочь! Ну что, у нас день следующий. В доме 0 градусов. Вот такой результат у нас по плитке. Можем наблюдать. То есть нужно еще докладывать. Вот здесь нужно демонтировать эту балку. Потому что она широкая, и труба от нашего камина будет упираться прямо в нее. То есть нам нужно сделать вплотную доску, 30-ку или 50-ку, эту балку убирать. И начинать подшивать потолок, чтобы заводить тепло. В доме холодина. Ну как заводить тепло? Чтобы сохранялось тепло. Холодно, сегодня ничего делать неохота. Устрою себе маленький выходной завтра на работу. Спасибо, что досмотрели до конца. Ставьте лайки, пишите комментарии. Всем счастливо. Пока. Увидимся через недельку. 7 октября 2020 года. Вот такие цены на бензин. 92, 43, 49.